какая ты сильная. Машите всем привет. Всем привет. Смотрите. Как достать? Мы пришли из садика. Сильная. Шли что-то, и мне захотелось начать влог. Давно не снимали. Ксюша покашливает. Ксюша сейчас будет делать ингаляцию, да? Видите, у нас прохладно. Резинка спала? Да. Какая? Вон они на голове, просто они отваливаются уже. Так, идем. Давай кофточку еще снимай. И пойдем ручки мыть. Смотрите. Да, снимай. Любочка. Все, идите, мойте ручки. И мы купили деткам вот такие штучки. Семечки в глазури. Им захотелось, да? У нас похолодало. Уже конец августа. Чувствуется, что скоро осень. Сегодня у нас где-то вот сейчас 14-15 градусов. Яночка, иди мой ручки. Ночью вообще плюс 5, сегодня плюс 4, по-моему, даже обещают. С утра я хожу в куртке, которая, кстати, на мне не застегивается. На мне больше куртки не застегивается. Одна вот эта вот штучка только застегивается на пузе. Больше ничего. Вот, ну, ничего. Хожу, кстати, в кепке. А то так с утра плюс 5 градусов у меня уши мерзнут. Вкусно? А мой где? Ты что, переоденься? Вкусно? Можно мне попробовать? Ксюша кашляет. Мягенькие, вкусненькие. Ням-нямка. Жидкую сладкость. Глазурь. Жидкую, да. Сделали жидкую глазурь, облили семечку, положили в формочку и поджали, когда засох. Все, готово. И сделали еще баночки на заводе. Вкусно? Очень. Очень вкусные семечки в глазури. Нам понравились. Сейчас будем делать ингаляцию. Вот у нас такой ингалятор. Я уже много раз показывала. Очень хороший. Он тихий. А есть еще громкий. Да, доставай. Он у нас, как видите, активно пользуется спросом. И произошло ЧП. Я не помню, это уже давно было. Дети его, по-моему, уронили. Или что-то наступили. В общем, там что-то сломалось. Вот, кстати, ингаляцию мы делаем с физраствором. И лучше всего вот такой вот покупать. Ну, не конкретно прям такой, а именно вот в таких вот, сейчас вам покажу, штучках. Потому что если вы купите в большой бутылке, то он долго не хранится. И его нужно будет выбрасывать. А здесь, видите, капсулки маленькие. Мы вот по одной пополам. Половинку я ей сейчас дам, и половинку еще перед сном. Вот так вот они разламываются. И здесь сверху крышечка. Так вот она открывается. Сейчас я покажу. Опа. Все, можно вылить. Я в холодильничек поставлю, и потом еще. Здесь их было, по-моему, штучек 10. Да, 10 штучек. Они у нас уже давно, 10 ампулок. Вот тут есть черточка. Вот как раз вот Ксюшка дышит. Половинка ампулы. Сейчас мы подышим. И еще перед сном половинку сделаем. Да? Она прям вообще у нас что-то так раскашлялась. Так, теперь, что касается меня, что касается беременности. Я вам говорила, по-моему, что ПДР у меня стоит 24 сентября. Привет, мама. По-моему, там что-то напутали. Мы сходили... Я тебя тоже вижу. Мы сходили на 3 УЗИ. И ПДР 1 октября у меня. И еще раз я все пересчитала, посмотрела. 1 октября. Если посчитать, если это что-то там, видимо, в женской консультации немножко сбились, вот я пойду на прием, еще раз попрошу внимательно пересчитать. Ну, получается, что, наверное, 1 октября. Вот, поэтому мне еще где-то месяц. Сегодня я зашла, кстати, в аптеку, я уже начала потихонечку собираться, потому что, скорее всего, как раз будет в конце сентября. У меня вот с Ксюшей была ПДР 1 сентября, она родилась 29 августа, то есть на пару там дней раньше. С Леной у меня стояла ПДР 10 июля, она родилась 6, то есть даже практически 7-6, там чуть ли не в полночь. Вот, тоже там на 3-4 дня раньше. То есть я думаю, что где-то будет, ну не 1 октября, но вот в самом конце сентября, в последних числах. Вот, посмотрим. И мы, кстати, думали, какой будет знак зодиака. Ну, сначала я рассчитывала, что ПДР 24 сентября, я думаю, будет Дева, как Ксюша. И у нас получается 2 рака, я и Лена мы раки, и Ксюша и Олеська были бы девами. Но потом оказалось все-таки 1 октября ПДР, и тогда, может быть, и не дева. Если попозже родиться, то
Кто там, лев? А то я думала, так будет прикольно. 2 девы, 2 рака. И получается Женя 1 овен. Я говорю, не хватает еще одного мальчика овна, чтобы было так по парам. Вот, ну ладно. Сегодня я ходила в аптеку, покупала уже там различные средства личной гигиены, то, что нужно в роддом. Потом еще сниму, кому интересно, видео. Сумка в роддом, как я собираю, что я собираю. Сейчас у меня планы, мне надо приготовить. Пиццу мы будем сейчас делать. Мне еще надо там супчик сварить, еще сырнички. Сегодня я все наготовлю, завтра пойдем на стройку. Я вам все покажу, что у нас там происходит. Поэтому рассказывать не буду. Буду потом показывать, и тогда буду рассказывать. Смотри, какая гусеничка. Тесто готово? На. Я вам оставлю ссылку на рецепт, я уже много раз показывала. Берите ложки. Я маленький. А, тебе маленькую? Сейчас. Я могу размазать быстро. Нет, быстро не надо. Кетчупа у меня мало. Не размазывай. Это можно наклеить сюда. Вот сюда вот мазать не надо. Это Ксюша. Так. О, какая теперь гуфа. Кетчупа у нас мало было. Вот. Смазываем кетчупом и майонезом сначала основу. И Да. теперь будем добавлять. Что у нас первое идет, кто помнит? Сосиска. Помидор, конечно. Помидорки, да, потом сосиски. А укроп самый последний. Ага. Берем помидорки. Это в уголки. Да хоть как. И раскладываем. Чтобы было сочно-сочно, нужно много помидорок. Нам так очень нравится. Далее. Так, аккуратненько. По 2 помидорки. А это куда? Да, Ксюш, хоть куда сначала большие раскладывают? Лена, не ешь. Потом маленькие. Ксюша, не кашляй, пожалуйста. О, можно даже еще порезать. Лена, надо салфеточкой вытирать. Сосисочки. Колбасочки. Колбасочки. Ножки опускай. Надо. Нет, не кушаем, а разбрасываем, равномерно раскладываем. Вот. Вот такую вот красоту и вкусноту мы отправляем куда? В духовку. Угу. Лена играется. Конструктор. Они давно не играли, вчера достали, разыгрались прям. О-о-о. Спокойно. Ищи стаканчик свой. Вот. Вот, да, стаканчик. На, вот этот? Да. А где твоя машина? Ой. Открыть, это ваши питомцы, они вчера играли. На, собачки, киски. Крутится и летит. Куда он полетел, Лен? Космос. В космос? Что, машина прям в космос летает? Да. Ага, понятно. Машина с космическим слизняком. Ага, А этот слизняк тоже молчит. И он понятно. Мы видели настоящих слизняков. Где? На стройке. И Макс их слопал. Еще я одна нашла настоящего слизняка. Слизняков я там, когда доски поднимала после дождя с земли, там их просто было полным-полно. Это я тебе первые 2 показала, потом их еще очень много было. Я уже тебе не показывала. Показала бы. Что, нравится тебе, да? Угу. Интересные такие. Ага. Интересные Раньше слова. я слизняков только в книжке видела. Помнишь, мы с тобой читали? Да, помню. Что они живут у вас в огороде где-то. Оказалось, правда, их там полно, да, Ксюш? Готовая? Такая мини-картошечка. Ну, Я колорадский жук. Мы еще они одну- же едят, да, колорадского жука. Они же не картошку прям саму едят, они же листья едят. Листья? Они по листьям ползают и едят их.
В общем, мы сейчас еще будем варить супчик. И Ксюша мне обычно чистит овощи. Вот таким вот чистящим ножом, или как она, овощечистка, да? 5-6 лет ребенок уже спокойно может. Вот она мне постоянно, она сама проявляет, кстати, желание. Первые разы у нее трудно получалось, вот сейчас она уже освоилась. Вот и чистит и картошку, и морковь, и кабачки мне чистит. Да, молодец. Даже апельсин когда-то, то есть мандарин получилось самой почистить. Ну, мандарин-то это руками легко. Да не, я... Зубами, что ли? Было очень кисло и очень противно. Будем варить супчик. Пойдем поехать на работу. Ага. Что лежала на коленках, что лежала. Это ты из теста? Ой, ты туда киску спрятала? Тесто? Не спрятала. Спрятала? Не спрятала. Ксюшка у нас сидит в соседней комнате, мы ее закрыли, чтобы она не отвлекалась. И она там занимается. Куда поехали? На работу. А где она работает? На работе. А что она там делает на работе? Как она работает? И работает. Что делает? Работает. И работает. Понятно. Тут у нас Ксюшка занимается, да, Ксюшка? Вот, я ей пишу каждый день задания. Это вот вчера были на страничке, она выполняла. Вот это сегодня. Ты даже мои обводишь, что ли? Ага. Захотела. Ага, чтобы натренировать, да? Это я потом уже взяла. А, потом, я думала, в начале. И вот еще, пока мы делаем вот такие прописи, они на английском, в принципе. Без разницы, главное руку тренировать. Я даже за английский болела. С английских были. Вот она прошла. Вот она прошла. Лондон. Ага. Столица Англии. Вот. Мистер Фокс. Эй, где там мистер Фокс? Угу. Мистер Фокс. Вот мистер Фокс. Эй, вот мистер Фокс. Мистер Фокс живет на Зеленой улице, дом 4. Вот здесь. Зеленая улица, как по-английски? Забыла. Но зеленый как? Green. Green. А улица стрит. Green Street, мистер Фокс. Вот сегодня ей вот задание, да, Ксюшка? И здесь она вчера, дай покажем. Вот она тут занималась. Как 4 по-английски? Фо. Фо. Лена к нам рвется. Ты к нам рвешься, да? Да, Не надо Ксюшу отвлекать. я тоже хочу. Тоже хочешь? В общем, было за окном лето, тепло, и мы много времени проводили на стройке и просто гуляли. Ну да, в основном, наверное, на стройке. И Ксюша практически не занималась, ничего не делала. Вот она постоянно только гуляла, игралась. И потом я заметила, что она уже, знаете, вот ей лишь бы поиграться, лишь бы погулять. Там она просится там с подружками, с котеночком, и вот какие-то задания делать. Еще что-то, я, например, что-то прошу, она никак не может вот сосредоточиться и выполнить до конца. И поэтому я решила сейчас начать с ней заниматься. Ну, как заниматься? Вот каждый день мы ей выдаем какое-нибудь задание. Вот, например, прописи. Она знает, что у нас каждый день у нее они лежат, и ей нужно выполнить там 2 странички, 1 страничка, когда как. Если мы идем на стройку, если мы там весь день, если ей некогда здесь прописи выполнять, то мы ей даем там задание, какие-нибудь там дощечки перенести, еще какую-нибудь кучку ей выделяем, то она там носит, пока не выполнит задание. Нельзя играть, нельзя там это. И вот так вот, ну, когда-то очень хорошо выполняет, прям не отвлекаясь, сидит, делает. Иногда вот отвлекается. Ну, возможно, еще в силу возраста, я не знаю, напишите, как ваши детки в 5-6 лет, но она очень отвлекается, если есть какой-то фактор, то все. Иногда даже она может одна сидеть. Я ходила в магазин, давала ей задание, а иногда вот сосредоточена. Лена рвется. Здравствуй. Осень. Здравствуй. Ну и красота. Осень. Что за? Это природа. Угу, природа. Природа. Огонь, а где пожарная машина-то? Так, надо искать. Лен, надо искать.
Ага, машина-то здесь, а где шланг-то? Я его брала. Ты его брала? Да. Ну все так. Вот он, держи. Как надо тушить, показывай. Угу, вот он, как он тушит. Ой, у тебя уже огонь свалился. Давай, туши. А то он уже сам потух. Огонь! Потушил? Да. Спасибо, пожарник. Все радуются. Вот такая вот пицца у нас получилась. Осторожно, не урони, Ксюшка. Вкусная? Дети лопают, я уже попробовала. И что такая нормальная, вкусненькая. Вообще, я пока готовлю, я всего по чуть-чуть попробую там. Особенно, когда супчик я сейчас варила, я говядинку поела. Мне же надо побольше говядинки. Точнее, железа в говядине вроде как есть. Вот, и наедаюсь. Сейчас уже даже и есть не хочу, пока готовишь. У вас также нет, пока готовишь, уже есть перехочешь. Есть. 1 лево. Есть. 4 вверх. Есть. 1 лево. Есть. И 4 вверх. Кошечка какая-то. Соединилась, да? Да. Вот Лена наконец-то начала собирать. Кошечка. О, кошечка. Вот Леночка наконец-то начала. Неси, покажи, что у тебя, Ксюш, получилось. Ну, мам, я там зачеркнула. Вот молодец. Вот молодец. Сейчас, мам. Хорошо. А теперь мне больно. А почему больно-то? А, игрушкам больно? Игрушкам грустно тут спать. А у них же тоже свои кроваточки. Во, дорисовала вот, мордочка. Да, только здесь я 3 нарисовала. Ага, ну ничего. Мне грустно. Ксюша тебе поможет. Ксюш, помогай. Ну все, девочки, молодцы у меня. Все доубирали. Остались последние крошечки. Так, у нас. Да? А так, ух ты. Больно. Больно. Я думала, ей весело с горки кататься. Так. Вот так вот убираем. И я была расстроена. То, что лучшая подруга Давай. Лену посадила мультик смотреть. С Ксюшей делаем теперь вот такое. Не такой. Не такой мультик. Давай другое включу. Есть. 2 влево. Я хотела. Есть. 3 вверх. Привет. Да. Да. Давай другое. Все уже, Ксюшечка. Это называется графический диктант, говорила я или нет. Мы уже с Ксюшкой давненько так делали. Вот, кстати, прошлые наши. Это я сама просто придумывала. А вот можно в интернете написать графический диктант, и там прям разные варианты. И делаете. Все. Ксюшечка, все, мы сейчас садимся лечиться. Сердечко и машина. О, это переворотка. Сердечко, полицейская машина. Спасибо, что были с нами. Сейчас мы будем Ксюшечку снова лечить, ингаляции делать. Да? Смотреть мультики, читать книги и ложиться спать. И всем до новых встреч. И всем пока! Пока! Ставьте лайки. Ставьте лайки. А что там еще было? Все, подписывайтесь на канал. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Все целуют маму в щечки. Давай, давай. Вот так. И в носик. Давайте. Ну давай. Давайте. Все, до новых встреч. Мамочка.